Всем очень рада, мои драгоценные подписчики и гости канала. Сегодня у нас с вами ветер перемен для милых, дорогих, любимых тельцов на октябрь 2021 года. Итак, давайте посмотрим. Общий настрой месяца. Король жезлов. Какие бы карты в дальнейшем не выпали, вы победитель, вы ставите перед собой задачу, вы обладаете для решения любых вопросов мощной энергией, вы нацелены на результат, и у вас есть идея. Она обеспечивает вам рост, развитие и стабильность. Вы смелы, вы надежны, вы энергичны, и вы очень страстны в своих действиях, в том числе и в чувствах. Рядом с вами появляются точно такие же надежные, смелые, мощные партнеры, которые будут с вами выстраивать ваш успех. Отношения. Карта колесница. Статусы. Высокое положение. Прекрасные партнеры. Вас ценят, вас оценивают по достоинству окружающие. Вы в статусе уже находитесь, и вам нужно теперь удерживаться вот в этом состоянии победы, состояние достижения, выстраивать новые планы в своих отношениях с окружающими. И вам верят, вот по этой карте вам верят, вам доверяют. Поэтому обязательно понимаете это, выходя на любые переговоры, входя в любые отношения, в том числе и в личные. Вы уважаемы, вы ценимы очень вашими партнерами, и вам это будет очень в радость, в помощь, и вы обязательно должны соответствовать и ставить перед собой ориентиры, дальнейшие ориентиры, когда вы поймете, что рядом с вами вот такие же замечательные партнеры, которые оценивают вас по достоинству, которые готовы с вами переговариваться и которые готовы достигать и новых целей, и выстраивать новые планы. Финансы. Пятерка жезлов. Ваша идея победит. Она обеспечивает вам финансовую стабильность. И какие бы пререкания или споры ни были вокруг вот вашего основного жезла, какие бы ни были споры, ваш жезл важен, ваш жезл необходим. И пусть они там себе дерутся, перетягивают этот канат. Жезл вот к этому канату никакого отношения не имеет. Он идет вверх, и он выше всех. Всегда говорю, не бывает никакой конкуренции, если люди не воруют идеи друг у друга. Бывает только прорыв, бывает только статус и достижение цели. И ваша цель обязательно, ваша вот идея, которую вы держите, она обязательно приведет к вас к результату, к финансовому. Готовьтесь получать вот ответ на ваши действия, на вашу работу над этим проектом. Однозначно будет победа. Пустые надежды. Карта смерть. И, наверное, ожидаете трансформации какой-то внутри себя. Наверное, думаете, что вот вы, изменяя себя, что-то изменится вокруг вас. Поскольку здесь очень мощная карта стоит основной месяца, то и вышел старший аркан смерть. Да, вы трансформируете, вы измените, она вышла. Но вот эта ваша целеустремленность, настойчивость, она останется, и
Судя по тому, что это пустое, вам не нужно менять себе вот это ваше направление. Не нужно изменять себя, понимая, что вы идете своим путем. Если вы идете своим путем, то трансформировать ничего не нужно. Обязательно это выведет в успех. Поэтому меняйте себя в каком-то другом направлении. Возможно, в эмоциональном, возможно, в творческую какую-то идею притворяйте в жизнь, переводите ее уже в какое-то энергичное достижение цели. Но вот эти свои порывы не меняйте, оставайтесь таким, оставляйте весь свой потенциал при себе. Это обеспечит вам статус, стабильность и рассвет, и прорыв по карте колесница. Эта карта, кстати, и Козерогом выходила. Новая волна, карта императрица, прекрасная карта развития. Вот о чем я вам и говорю, что вам нужно прежде всего вот эту энергию оставлять, но при этом трансформировать ее в творчество. Вот относитесь более эмоционально, более, что ли, вот по чашам это чувство, более чувственно к тому делу, что вы делаете. Вот проявляйте больше чувственности, выводите наружу все ваши возможности творчества. И это обеспечит вам невероятный рост и развитие. Более того, около вас появится или уже есть невероятный партнер, партнерша, скорее всего, это женщина, которая наполнит вас вот этой энергией. Обязательно оцените по достоинству появление такого замечательного партнера. Обязательно наслаждайтесь вот этим общением, наполняйтесь от нее энергией бесконечной, творчества, и это даст вам силы творить, силы добиваться результатов и силы любить, возможно. Сейчас мы посмотрим по романтическим отношениям. Романтические отношения, тельцы, равновесие, стабильность, спокойствие, уверенность в завтрашнем дне и для многих заключение брака. Я могу вас поздравить, очень у многих будет стоять вопрос об заключении брака, о заключении контракта, о получении важного ответа на важные вопросы. Возможно, это, кстати говоря, и развод, это тоже да, в отношениях. Вы получаете результат по вашим запросам. Вот какие вы запросы отправили Вселенной, вот эти ваши ответы вы получите. Но эти ответы уравновесят вас. То есть, если вам надо выйти из тех отношений, которые вас беспокоят, выходите. А если вы ищете гармонию, а гармония есть, потому что рядом с вами императрица, конечно же, да, конечно же, уравновешивание и заключение важного договора в отношениях, который обеспечивает вам равновесие и стабильность, и успешность, гармонию вашей души. В чем окончание будет, милые тельцы? Наконец-то наступает период вашего, наверное, ожидания, бездействия, и вы уже устали ждать своего прорыва, своего успеха. У многих будет пробуждение, у многих будет рассвет, и в прямом смысле слова вы пробудитесь, вы поймете, что вы идете не туда, а вот наступает момент, когда вы можете позволить себе быть собой, заниматься тем, что вы хотите, и наступает окончание одного периода вашей жизни, и трубит ангел, что вы можете начинать другой период, уже тот период, который будет вас радовать, развивать вас, и который будет вам в плюс, который будет вас пробуждать к действию, к творчеству, к любви, к развитию. Радость октября – это
рыцарь Пентаклей. Это, во-первых, покупка автомобиля, это встреча с важным и нужным вам партнером. Вы будете оговаривать встречу, вы будете обдумывать эту встречу, вы будете обеспечивать для себя эту встречу. Это переезд, это возможная поездка, очень удачная и очень надежная и стабильная. Это встреча с важным партнером. И это радость от того, что вы в статусе. Во-первых, вы повыситесь в статусе, в любом статусе, в личном статусе, в отношениях, в прорыве в бизнесе, в творчестве, в работе. Вы будете себя очень уверенно чувствовать. Ну и, конечно же, покупка автомобиля, который вы выстроили, который для вас важен, надежен, по всем показателям. Вы будете довольны тем, что вы вводите, вот у вас появилось средство передвижения, которое вам в радости, которое для вас очень давно в мечтах было. Вы выстраивали для себя эту надежный, он, возможно, не настолько быстрый и скорый, как, например, рыцарь жезлов или рыцарь мечей. Это скоростные, как правило, автомобили. Вот здесь это выносливый, это очень мощный по своим показателям и очень устойчивый, надежный и красивый с виду. Потому что Пентакль, он никого не оставляет равнодушным. Никого. И вас тоже. Вот такие направления этой карты. В чем радость будет, выбирайте сами, милые тельцы. Но радость очень замечательная. Успех в соревнованиях, достижение целей в бизнесе, замечательные партнеры в бизнесе. Опирайтесь на них, тоже да. Достижение результата в науке, сдача экзаменов. В любом случае вы повышаете свой статус. И замечательная поездка, которая обеспечивает вам радость. Опора, начало работы, начало деятельности, радуют дети. Для многих тельцов это материнство и отцовство. Паж Пентаклей выходит не зря, это ребенок, да еще и с Пентаклем. Я вас поздравляю. И реализация вашего проекта, который вы себе наметили. Вы, возможно, перейдете на новый вид деятельности. И это для вас будет перспективно, очень перспективно. Небольшие короткие поездки, тоже успешные. Победа не очень важных, но тем не менее промежуточных соревнованиях, которые обеспечат вам рост и выход дальше, потому что вот у вас радость, это уже рыцарь Пентаклей, то есть статус у вас становится выше после этих побед. Продвижение вперед, продвижение по службе и укрепление личных отношений. Давайте посмотрим, что же для вас подарком будет от Вселенной. Это выстраивание вашего стабильного состояния бизнеса, творчества, личной жизни. Вы выстроили то, о чем вы мечтали. Вы достигли, и вот это ваш замок вашей стабильности. Вы готовы защищать и отстаивать свои права. Вот этот дар, ваша сила, ваша мощь, ваша уверенность в том, что вы делаете, вот это и есть подарок Вселенной. Она даст вам силы для того, чтобы вы выстраивали замок своей мечты, дом своей мечты, бизнес своей мечты, отношения своей мечты. И она даст вам силы защищать это, хотя защищать не от кого. Вот по этой карте, я скажу вам так, ничего вам не угрожает. Ничего не угрожает, и, возможно, Вселенная вот намекает вам этой картой, что не тратьте силы на оборону.
Вот вы радуетесь своим победам, радуетесь достижениям, потому что вы страстно шли в свои отношения, в свой бизнес, в свою победу, в свое выстраиваете и отстаиваете свое королевство. У вас карта месяца король жезлов, и однозначно подарок – это множество энергии, это множество идей, и вы в любом случае будете победителем, потому что, да, сложно пришли, но энергии в любом случае вас не покинут. Вы все так же будете сильны и мощны. Итог – это любовь, это творчество, и это ваша наполненность чувствами. Вы будете переполнены чувствами к концу месяца, потому что вы поймете, что у вас внутри все в душе гармонично, у вас ярко в душе, стабильно, вы готовы делиться, вы готовы признаваться в любви своему близкому человеку. Это и женщины, и мужчины. Женщины, встречаете прекрасного партнера, а мужчины любят, ценят, берегут своих половиночек, готовы делиться своим творчеством, светом своей души, и вы смело идете навстречу своему счастью, мои милые, дорогие тельцы. Сейчас посмотрим вам итог. Посмотрели совет. Совет, четверка пентаклей. Ваш вот замок, который вы выстроили, вы идете к нему. Вы накапливаете в себе силы, потенциал. И вот они перекликаются, эти карты. Вот та стабильность, к которой вы идете, она, пожалуй, должна быть ориентиром для вас. Не тратьте финансы, копите. У вас впереди важный прорыв, важный проект, который вы для себя уже построили. Ну, король жезлов, король чаш, колесница, императрица около вас. Вам, конечно же, в мечтах вы выстраиваете свою стабильность, и она обязательно у вас появится. Потому что у вас настроение, конечно же, скопить и приумножить вот то, что вы почувствуете около себя и вокруг себя в течение октября месяца. Прекрасный расклад. Я очень рада, что вы со мной. Я каждого из вас люблю, берегу. И хочу, чтобы вы обязательно выходили в зону успеха, невзирая ни на какие ограничения, сложности, трудности. Верили в себя. Я вас всех очень ценю, берегу. И я рада, что нас становится все больше. Я счастлива, что есть великолепные инструменты, показать вам, что безвыходных ситуаций не бывает, и что мы внутри очень мощны и сильны. И мы можем любить, мы можем работать, творить и превращать свою жизнь в праздник, если мы не будем подстраиваться, а если мы будем прислушиваться к себе. Всех люблю. Любите всех, кто любит вас, берегите себя и любите сами. Всем пока-пока.